Привет, друзья! В прошлом ролике я обещал показать вам еще один альтернативный вариант игровой системы. Вуаля! Это игровые моноблоки от Artline. У меня два бюджетных варианта на процессорах i3 7100 и i5 7400. Но есть варианты и на поколении Coffee Lake, однако их заполучить мне не удалось, так как их раскупают быстрее видеокарт. Позже расскажу почему. Начнем с базовых характеристик. Система представляет собой полностью цельный моноблок с внешним блоком питания. Он может выдать до 180 Вт, этого вполне достаточно даже в нагрузке. А все потому, что в обоих моноблоках установлена видеокарта Asus GTX 1050 Ti, без дополнительного питания, занимающая 2 слота. Это полностью исключает апгрейд, поскольку для GTX 1060 обязательно нужен блок питания получше и места побольше. Это первый минус этих двух моделей, но для любителей Dota 2, CS и даже PUBG этой видеокарты вполне достаточно. Подсистема памяти у модели с процессором i3 состоит из одной двухранговой планки памяти на 8 ГБ от компании Crucial, частотой 2400 МГц. У старшей модели 16 ГБ, но тоже один модуль, чтобы пользователь смог в дальнейшем добавить еще. Для хранения игр есть жесткий диск емкостью 1 ТБ от Hitachi, скорость шпинделя 7200 оборотов в минуту, а форм-фактор 2,5 дюйма. Для операционной системы и программ отведен SSD Samsung емкостью 250 ГБ. Установлен он в разъем mSATA. Под ним расположился модуль Wi-Fi, он же по совместительству адаптер Bluetooth 4 версии. Охлаждение процессора на первый взгляд совсем скудное. Площадь рассеивания тепла маленькая, радиатор легкий, алюминиевый, но с медным сердечником. При этом его вполне хватает для охлаждения процессоров i3 и i5 без разгона. О материнской плате особо и нечего сказать. Она форм-фактора Mini ATX с боковой распайкой слота PCI Express, чипсет H110 и все. При внешнем осмотре можно отметить четырехфазное питание процессора, две из которых при необходимости отводятся встроенной графике. За звук отвечает далеко не новый, но и не самый ужасный чип ALC 662. Сетевой интерфейс гигабитный. В целом ругать особо и не за что. Материнская плата будет интересна даже любителям моддинга компактных ПК. Теперь обсудим дисплеи. Оба моноблока с VA-матрицами, Full HD и частотой обновления 60 Гц. Модель с i3 комплектуется 24-дюймовым экраном, а у старшей модели целых 27 дюймов. Проверять цветопередачу я не стал, поскольку они явно не предназначены для профессиональной работы с графикой. Однако для игр или просмотра фильмов их с головой хватает. Рамки минимальные, до сантиметра сверху и по бокам, и чуть больше у основания. Автономное меню регулировки параметров отсутствует, и даже панель NVIDIA не помогает. Если решите, что это недостаток, посмотрите на цену моноблоков, а потом внимательно на цены видеокарт. Сам корпус пластиковый с устойчивой металлической подставкой. Регулировать по высоте нельзя, а меняется только наклон в диапазоне до 30 градусов. Помимо 4 USB-портов на самой материнской плате, предусмотрено еще 2 USB 2.0 сбоку и картридер. С другой стороны кнопка включения, сзади два простеньких динамика. Их вполне хватает для просмотра фильмов и ютубчика, но для игр лучше использовать наушники. И погодите писать в комментариях, что за эту цену бы вы собрали два таких ПК. Я это сделал уже за вас. Взял комплектующие по самой минимальной цене, которая более или менее напоминает то, что стоит в наших моноблоках. Озвучивать весь список я не буду, остановлюсь только на некоторых особенностях. Корпус GameMax с уже предустановленным блоком питания, самые дешевые мониторы в своей категории, материнская плата MSI, потому как у нее при такой цене 6 фаз питания. Цены указаны на момент съемки видео. Естественно, речь о новых комплектующих из магазина с гарантией. Сравнить стоимость сборок со стоимостью самих моноблоков можно по ссылкам в описании к ролику. Я думаю, что вы, как и я, ожидали большей разницы. Но самостоятельная сборка подходит не для всех. Кто-то не умеет собирать самостоятельно или просто не хочет тратить силы и время. К тому же на моноблок действует 3-летняя гарантия с полной технической поддержкой от производителя. Показывать FPS в играх особого смысла нет. Процессоры не новые и интернет кишит тестами подобных систем. Отмечу, что в самых тяжелых играх иногда не хватает дополнительного обдува для видеокарты, из-за чего она грелась до 75-80 градусов. Это не критично, но ставить моноблок у батареи я бы не стал. А для любителей стандартных ПК на канале скоро ждет антимайнинг сборка. Надеюсь, с ней мы одолеем кризис видеокарт. Ну а чтобы не пропустить видео, обязательно подписывайся, жми лайк и позвони в колокол. Увидимся!